Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас, я Светлана, потомственная ведьма, на своем канале Руническая энциклопедия. Итак, подписываемся, ставим лайки, не стесняемся, девочки и мальчики. У нас все о психологии сегодня. Это будет, по-моему, шестая часть. Я понимаю тебя без слов. Плечи назад. Вот такая вот жестикуляция, такое движение. Обратная поза. Плечи отведены назад, отчего грудь отчетливо двигается вперед. Это говорит о большой открытости к контакту и о готовности к вниманию, с интересом слушать другого человека. Ее можно часто наблюдать на улице, когда встречаются два человека, которые явно симпатизируют друг другу. Отведение плеч, отведение плеч назад выражает энтузиазм, положительные эмоции. Прятание головы в плечи. Рассматривали уже эту позу в предыдущих видео. Подобно черепахе, которая прячет голову в панцирь, когда боится, некоторые из нас, когда люди вообще боятся, стремится спрятать свою голову между своими плечами. Напряжение плеч защищают шею, выдавая страх и потребность в защите. Другое значение позы – желание отгородиться или дистанцироваться от ситуации. Поза помогает понять, что человек не заинтересован в предложении или какого-то разговора. Возможно, он перегружен, и ему нужно время, чтобы перейти в нормальную ситуацию, в норму. Также эту позу можно наблюдать у тех, кто находится в депрессии. С другой стороны, она может означать, что человеку круглосуточно или даже просто холодно, потому что печаль холодная, эмоция, когда еще испытывает человек уровень энергии снижен, страх тоже холодная энергия, от которой человек покрывается гусиной кожей. А вот гнев – эмоция горячая, от нее краснеет лицо, кровь притекает. Следующее. Обмякшие плечи. Что это? Обмякшие плечи – знак слабости, готовности сдаться, когда плечи опущены, наоборот, человек, расслаблен, так скажем, или как это вот. Такая поза возможна в ситуации, когда человек, который работает по продажам, вынужден сообщить начальству, что он только что потерял крупную сумму денег или крупного клиента, и уже немного не может сделать, чтобы ее вернуть. Пожимание плечами, когда пожимают плечами. С помощью этого жеста люди дают понять, что у них пропал интерес продолжать разговор или в отношениях, или в чем-то. Он выражает безразличие и недоверие. Такой жест можно увидеть, как пытается человек кого-то уговорить, уготовить, взять за сложные задания. Пожимая плечами, собеседник дает понять, что считает вашу просьбу неодновременной, не обособленной еще, и что он попросту не готов принять ваши аргументы и факты и возражения. Это может говорить о негативности принять решение. Конечно, не исключена
вероятность, что человек просто не знает ответа, в этом случае пожатие плечами может выражаться раздражение. А еще подобную реакцию вызывает у нас что-то такое, да, чего мы не хотим слышать или видеть. Руки в замке. Как мы уже говорили, руки в замке означают расстройство, да? Иногда этот жест помогает замаскировать неловкость, например, на важном совещании или когда мы о чем-то волнуемся. Также может означать, что скрывает негативное отношение. Конкретное толкование будет зависеть от ситуации контента. У женщины есть различные варианты. Локти на столе, специальные кисти перед лицом, специальные кисти на столе или перед корпусом. Последний, да, вариант используется, как человек стоит. Так, в любом случае, чем заметнее, да, побелели костяшки, тем сильнее расстройство. Потирание рук. Что это означает? Когда футболист видит, что игрок из его команды собирается забить пенальти, да, при предвкушении успеха он потирает руки. Сотрудник автосалона потирает руки, когда клиент соглашается купить новенький Mercedes, да. В этих примерах, так скажем, значение будет иметь скорость выражения жеста. Если ладони двигаются быстро, это хорошо для всех, результат будет довольный, каждый будет доволен этим результатом. Если же продавец автосалона ожидает выгоды только для себя, доступ серьезно, комиссию, которая фактически будет в ущерб покупателю. Потирая ладони, он будет медленнее. Вспомним, да, злодеев из фильмов, да, и мультиков, которые потирают руки, когда что-то хотят совершать зловещее. Кисть отмахивает запястье, то есть обхватывание запястья, да, знак того, что человек расстроен и пытается взять себя в руки. Руки могут находиться как перед корпусом, так и за спиной. В первом случае жест также служит в качестве барьера. Второй вариант будет означать менее, да, очевиден, значит менее негативен по отношению к окружающим, если верхняя кисть сжата в кулак, да, как правило, речь идет о подавленном раздражении, имеет значение то, какая рука находится внизу. Левая связана с правым полушарием мозга эмоций, или правая, да, связана с левым рациональным разумом. Вопрос, да, кроме того, чем выше место захвата, в чем больше напряженной позе стоит человек, тем сильнее расстройство, особенно если руки расположены за спиной. Дрожание руки, дрожащие руки, дрожение рук, четкий сигнал о том, что человек испытывает сильные эмоции. Возможно, это скрытый страх, например, когда-то человек, когда нервничает перед кем-то, перед чем-то, или подавленный гнев. Нередкое явление в ходе напряжения дискуссии или переговоров, если один вариант жеста этого, да, быстрее беспорядочное движение рук. В том и в другом случае жест будет транслировать одинаковое значение. Беспорядочное движение происходит впечатление
согласований, так скажем, да, несовпадение невербальные и вербальные эмоции означают, что человек нервничает очень сильно. Расслабленные руки, если кисти, да, кисти и запястья играют важную роль в невербальной коммуникации, поэтому если запястье собеседника расслаблены, это хорошо, значит, что он открыт вашим словам, заинтересован ими и вами, если запястья расслаблены, когда говорят он сам, что знак добрых намерений и внимания к слушающему, и умеренное желание убедить. Позитивное значение жеста связано с тем, что обычно мы расслабляем запястье, когда хотим кого-то погладить или проявить свою чувствительность. Да? Позитивный смысл сохраняется лишь в том случае, если жесту не соответствуют другие, более негативные сигналы. Так, следующее. Напряженные запястья, напряжение. На другой стороне, да, спектра находится напряжение запястья, движение кисти. Это может указывать на то, что собеседники не слишком хорошо знакомы или же недолюбливают друг друга. Также такие движения могут означать давление и стресс, когда в процессе обслуживания, да, человеку приходит изо всех сил сдерживать свои эмоции. Исследователи доказали, да, что люди, чьи движения являются резкими, воспринимаются как менее компетентные. Отрывистые движения рук могут быть сигналом, усиляющие значение сдерживаемый страх и гнев. Для более точной информации нужно учитывать темп этого движения. Да? Сжатые руки, что это означает? Кулаки. В первообычных, да, временах сжатые кулаки сигнализировали о недобрых намерениях. Этот жест означал агрессивность, гнев или сдержанная агрессия. В деловых контентах физическая атака немыслима, да, к счастью. Однако сжатые руки, кулаки, да, выдают всю силу испытываемых на данный момент эмоциях. Так, постукивание пальцами. В предыдущем, да, я говорила главах, упоминала уже об этом, что проигрывание предметами может затруднять коммуникацию. Постукивание пальцем по столу, равно как ногами по столу, тоже, ногтями, ногами, тоже может означать раздражение и несогласие с услышанным, да. Другое значение – стремление игнорировать собеседника, поскольку его слова не вызывают интереса к другому человеку. В таком случае рекомендуется сначала найти причину раздражения или отсутствие этого интереса того или иного, а затем пытаться продолжить беседу с человеком, сменив тему, да, и перейдя непосредственно к ситуации этого дела. Ступни упираются в пол. Что это такое? Когда расширены ноги, сидит человек на стуле, ноги расширены, и он упирается ногами, да, об пол. Твердая опора на пол, да, важна для нас не менее, чем для деревьев, крепкие корни. Устойчивое положение ног передает ощущение стабильности, уверенности в себе. Тот, кто нервничает и чувствует себя неуверенно, никогда не сидят таким образом.
Расслабленные, устойчиво упирающиеся на пол ноги — знак равновесия и спокойствия. Вот что это означает. Так, теперь широко расставленные ноги, как вот у нас мужчины обычно сидят, очень широко расставлены ноги, и также носы ног, да, отведены по разным сторонам. Так, независимо от того, что сидит человек или стоит, да, ну, бывает такое, да, расставленные ноги означают, что в своем пространстве он чувствует себя спокойно и уверенно. Это знак положительных эмоций, готовности проявить их по отношению к окружающим. Также эта поза свидетельствует о значительной уверенности в себе. Она говорит: я не надеюсь, я силен, и я уверен в себе, я сила. Напряженные ступни у ног. Как в случае с руками, напряженно сжатые ноги, ступни являются негативным сигналом, может означать, что человек закрытый для истории собеседнику, хочет становиться на расстоянии от него или даже прервать контакт. Зажатость ног, как и тела в целом, указывает на потерю интереса к разговору и, в общем, к человеку. Проявление внимания, да, движение корпуса. Если корпус собеседника повернут в нашем направлении, а руки и ноги не скрещенные, это, как правило, добрый знак. Человек проявляет внимание, как бы, да, и интерес к вам, к вашим словам, к вашему разговору. Такая поза выражает положительные эмоции, а еще уверенность в себе. Собеседник меняет позу, отворачивает корпус, это другое сейчас. Собеседник меняет позу и отворачивается как бы от вас, да? Если корпус сидящего напротив отвернет от вас, это говорит о попытке избежать контакта с вами и конфронтации, особенно если собеседник постоянно меняет позу. Я говорю об этом, как бы, когда меняют позу, да, это вот как на иголках человек сидит. Это знак того, что собеседнику неинтересна тема обсуждения, и он не желает продолжать беседу. Постарайтесь отследить, когда именно проявляется эта поза, когда вы можете определить, в какой момент, что произошло вообще не так. Другие значные позы: неловкость или страх у человека. Человек сидит на краю стула, поза напряженная. Если мы напряженно сидим, да, на краешке стула, на краешке дивана, совершенно ясно, что делаем мы это не ради своего удобства, но по какой-то причине, да, мы не можем сесть поудобнее, расслабиться. Возможно, мы чувствуем неуверенность или какой-то страх. Совершенно очевидно, что в ситуации есть кто-то, напряжение, ведь иначе мы приняли бы более удобную позу, да? Руки по швам при ходьбе. То есть понятно это уже как, да? Если руки человека не двигаются при ходьбе, словно приклеились к бокам, это выражает чувство неловкости. Человеку некомфортно находиться там, где он сейчас находится. Возможно, он оказался в незнакомом месте, или, например, его смущают взгляды незнакомых людей. Такое поведение часто встречается на вечеринках, да, или ну, я не знаю, может быть,
на выставке первый раз человек, да, на какой-то, где люди чувствуют себя не в своей тарелке и ходят как деревянные, так скажем. Разминочные движения при ходьбе. Иногда можно увидеть, как человек постоянно двигает шеей при ходьбе, руками, то расслабляет, то напрягает, да, плечи. Это способ ослабить свой стресс. Такие движения можно часто наблюдать у тех, кто только что встал со стола, да, из-за стола переговоров, или там неудобно сидел, да. Так, что еще вам сегодня мне рассказать? Так, ну, наверное, на сегодня это будет все. Я могу еще вам скинуть таблицу, так скажем, таблицу, посмотрели, чтобы вы, да, там все написано, что и как, ключевые моменты, так скажем. Ну и на этом я с вами прощаюсь, до новых встреч и белой дороги вам. Подписываемся, ставим лайки.